Bonjour! Bonjour! Bonjour tout le monde! Всем здравствуйте! Всем прекрасного воскресного дня! Меня зовут Вероника, я резидент клуба Git Club, это муж мой Доминик. Привет! И мы с вами сегодня собрались опять на кухне и будем готовить блюдо... C'est quel plat? On va faire un poulet basquaise aujourd'hui. Это курица по-баскски. Voilà. Tu as un poulet basquaise, donc c'est basque, d'accord? Да. Donc c'est avec toutes les saveurs du sud de la France, de la Méditerranée. Donc ça va être très très bien. Это блюдо, традиционное блюдо юга-юго-запада Франции. Великий регион басков, баски. Это такой народ со своими традициями. И, кстати, они любят курицу и они любят перец, потому что именно там производят знаменитый перец. C'est comment les poivres, les épicés? De quoi? Ah, tu parles du piment d'Espelette, c'est ça? Espelette, да. Piment d'Espelette. Пимо Эспалет. Ну что, у нас присоединяются. Мы еще немножко подождем и начнем нашу готовку. Я закрепила тему курица по-баскски, poulet basquaise. Donc ça se fait avec du poulet en fait. Bah oui, oui. Bah, oui. Доброе утро всем. Я надеюсь, нас слышно, видно прекрасно. Обязательно эфир сохраним. Здравствуйте, здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро. Ну что, я думаю, будем начинать, раз слышно, видно. Прекрасно. Блюдо, кстати, очень легкое. Я думаю, что вы легко сможете приготовить дома и порадовать своих родных новыми вкусами. Bon. Новыми вкусами Средиземноморья. Bon, on n'a rien préparé, forcément, on fait tout ensemble. Hein, Да, мы ничего не готовили без вас, поэтому мы будем делать все вместе. Итак, я переключаю камеру, и мы будем презентовать наши ингредиенты, как это обычно мы делаем. Allez, hop. On est parti? On est parti. Alors, on est parti. Alors, bah, pour faire le poulet basquaise, donc bah, voilà, bienvenue chez nous. Добро пожаловать к нам. Pour faire le poulet basquaise, il va nous falloir du poulet. Ну, нам нужно обязательно как раз курица. Nous avons choisi donc 6 cuisses de poulet. Мы взяли вот такие вот, ну, скажем так, бедра с ножками, вот, уже разделанные. C'est pour pas qu'il y ait de jaloux, hein, parce qu'après il y a des morceaux plus gros. Потому что, да, чтобы никто не был ревнив, да, то есть кому-то достанется там грудка, кому-то достанется ножка, крылышко и так далее. Поэтому все наши кусочки одинаковые. Donc sinon on prend un poulet, on le coupe en 6. Либо вы берете просто целую курицу и просто ее разделяете на части. Ensuite, nous avons besoin de, tu viens par ici, nous avons besoin de 3 oignons. Нам понадобится еще 3 луковицы. Nous avons besoin de 3 gousses d'ail. 3 дольки чеснока. Un bouquet garni. Bouquet garni, это лаврушка и тимьян. Bien sûr. Nous avons besoin donc de 700 g de poivrons. 700 граммов перца. Alors, Вообще, oui, c'est la couleur. la couleur. On n'a pas de vert, mais bon, on a du orange, du jaune et du rouge, c'est très joli. Вообще, если честно, в традиционном рецепте идет именно красный и зеленый перец, потому что флаг drapeau de Basque. Ah oui, bien sûr, on a du vert, on n'a pas de vert. Да, то есть флаг басков, он как раз зелено-красного, там, белого цвета. Вот, у нас не было зеленого перца, к сожалению, мы вчера его не нашли в магазине, поэтому у нас будет вот оранжевый, желтый и красный. Alors, on a besoin d'un kilo de tomates. Килограмм помидор, On les prend râpés parce qu'ils ont plus de goût en fait. Мы брали вот граппе, потому что они больше вкуса дают. On a besoin d'huile d'olive. Оливковое масло. Nous avons besoin de 20 centilitres de 200 vin blanc. миллилитров белого вина. On a besoin de sel. Соль, перец, poivre et piment. D'accord. Bon, как раз on va mettre une перец, petite pointe de да, couteau de piment. D'accord. перец как раз с юго-запада Франции. И Voilà. все, в общем-то. Bon, alors nous avons besoin d'une cocotte, d'accord. Да, у нас такая вот кокотница. Et nous avons besoin aussi d'une petite marmite comme ça pour faire cuire, d'accord.
En instrument, on a besoin donc, on va donc utiliser, je dirais, émincer l'oignon et l'ail. То есть у нас, в принципе, мы лук и чеснок будем как раз вот в такой вот в таком приспособлении делать. Et quelques ustensiles, couteau et tout. Да, D'accord, то есть, voilà. ну, и, в принципе, как всегда, различные ножики. Parfait. Alors, est-ce que tout le monde est prêt? Итак, вы готовы? Tout le monde est prêt? On peut y aller? Oui. C'est bien, on y va? Allez, on va commencer par éplucher les oignons et l'ail, d'accord? Voilà. C'est reste 20, nous déjà fini? Comment? Reste 20, nous déjà fini? Le vin? Oui. Ah non, il reste du vin, pourquoi? У нас еще осталось вино. Il nous reste du vin quand même, d'accord, voilà. Parfait. Donc on va commencer par, Так, мы начинаем с вами с лука. par les oignons, n'est-ce pas? Voilà. Commencer par les... Ça, tout le monde sait éplucher les oignons maintenant, il n'y a plus de problème, hein, d'accord? Bah oui. Bon, ouais, je pense. Hein. Voilà. Пишите вопросы, если есть. Мы в течение эфира будем, конечно же, отвечать на них. Я посмотрю, кто что писал. Смотрю ваш первый эфир, восхищаюсь вашим мужем, маме. Спасибо большое, очень приятно. Это будет очень вкусно, видно по вашему замечательному настроению. У нас всегда хорошее настроение. Вообще мы вечером ждем гостей, поэтому и решили приготовить это блюдо. Французы любят ходить в гости, любят приглашать в гости. Но, правда, во Франции в гости вот так вот сегодня позвонил и сразу же пришел, не получится. Все это, скажем так, в лучшем случае за неделю, за 2 недели решается. Ну, в принципе, иногда за 3 дня можно, конечно, решить, если вы очень в близких отношениях с этими своими друзьями. И у них нет планов на неделю. Потому что сегодня, кстати, выходные, и в понедельник у нас тоже праздник, и многие работать не будут, и многие уехали уже в пятницу к родственникам, да, то есть или просто к себе на резиденс секундер, как говорится, вторая резиденция, это, ну, второй дом в регионе, да. Прекрасная пара, отлично вместе смотритесь, вместе готовите, это высший пилотаж. Спасибо. Voilà, on va donc passer maintenant à l'ail. Так, мы очистили лук. Bah oui, hein. Теперь мы очищаем чеснок. L'ail n'est pas terrible, j'ai une tenue. L'ail n'est pas terrible, mais bon, c'est pas grave. Муж ругается на чеснок. On va y arriver. Voilà. Вчера, кстати, у нас был неожиданный эфир в моем блоге. Мы готовили фар бретон. Это традиционный британский десерт. Бретонский даже, бы сказала, с запада Франции. Если интересно, посмотрите. Очень легкое тоже блюдо и очень вкусное. Я вчера не выдержала, даже горячий кусочек съела. Bon, je pleure, hein, c'est pas parce que... Он плачет. Он говорит, я плачу. Ça, c'est les oignons, ils sont très forts. Hein, les oignons. Да, лук очень сильный у нас. Voilà. Bon, ensuite, je vais les couper en carré, puis je vais les mettre à... Voilà, comme ça. Спасибо за ваши сердца. Ça, je vais mettre ça là. On va jeter ça. Сейчас он уберет. Faire un petit peu de ménage, d'accord? Voilà. Уже посмотрите, какая яркая картинка, да, то есть перец, томаты. А как это будет все выглядеть в блюде? Alors. Voilà. Je pense que je vais faire ça comme ça. Voilà. Vous êtes très harmonie. C'est vrai? Oui. Bon, bah c'est gentil, merci. Курицы по весу у нас combien le poids de poulet? Ouais, il faut compter 6 morceaux, il faut compter un poulet d'1 kilo,
1,2 kg, 1,3 kg, à peu près 5 килограмм 200, килограмм 300, вот так вот где-то. Bah oui. D'accord. Voilà. Здравствуйте, здравствуйте. On va déjà s'occuper de ça. On va déjà moudre tout ça. Voilà. Déjà, on va prendre ça, mettre ça dans une assiette. C'est bon. Ну вот, посмотрите, то есть мы с вами лук сделали не очень мелко, но в любом случае достаточно... Voilà. Et on va continuer avec le reste, bien entendu. D'accord, voilà. Attends, je peux Oui. montrer comme ça. Ouais. Et haché en fait. Вот, смотрите. Ouais. То есть порезанный лук вот так вот. Bon, То c'est есть plus rapide que faire la main. Да, это, конечно же, более быстро делать, чем с руки. Et on va faire la même chose avec le reste, hein. D'accord. Ну, вино просто, когда испаряется, он дает небольшой аромат, да, то есть поэтому мы используем всегда. Ну, в любом случае, в традиционном рецепте используется 200 мл вина. А так, конечно, по вашему усмотрению уже. Кто-то вообще не любит вино, и даже те блюда, которые мы готовили с вином, делали без вина, и, в принципе, получалось очень-очень хорошо. Oula, grave. C'est pas important. Voilà, on va y arriver. Voilà. C'est bon. Donc, il y a encore des morceaux. On va pas tout hacher en fait. Alors, on va peut-être mettre comme ça. On va continuer. Voilà. Faut bien que tout soit bien haché en fait, hein, d'accord? Да, нужно, чтобы весь лук был хорошо порезанный. Voilà, c'est presque bon. Bien sûr qu'il n'arrive pas à se couper en fait. Voilà. Tu le feras après, c'est pas grave, ok? Voilà. De toute façon, il faut tout faire, hein, d'accord? Да, нужно, чтобы все было у нас, весь лук. Ça paraît beaucoup, mais ça va fondre en fait, hein, d'accord? Да, это, не удивляйтесь, что его много, но он же, в принципе, у нас весь, скажем так, приготовится, и особо вы его и не будете ощущать в самом блюде, потому что у нас и так много и томатов, и перца здесь. Да, чеснок тоже там. Он сразу кладет и чеснок, и лук. Да, лук мелко режем. Ça, c'est très bien. C'est bon? Ah oui, on a bientôt fini. Voilà. Практически заканчиваю. Allez, c'est bientôt terminé. Последний остался у нас. Всем привет, кто присоединяется. Кстати, пишите, что вы хотите, чтобы мы в следующий раз с вами приготовили. Может быть, интересно вообще какие-нибудь закуски. Bon, on a mélangé donc les oignons, les 3 oignons. Et l'ail, les 3 gousses d'ail, nous sommes d'accord? То есть мы с вами, у нас 3 дольки чеснока и 3 луковицы. Voilà. Мы это все с вами мелко-мелко порубили. И все это соединили. Вот так вот она у нас получилась. Видно вам, надеюсь. Говядину по-бургундски мы уже готовили. У меня даже есть рецепт на ютубе. Просто не знаю, есть ли смысл ее повторять.
Maintenant, nous allons donc procéder. On va couper en lamelles les poivrons. А теперь мы должны порезать перец. D'accord, voilà. Donc, je les ai lavés préalablement. То есть он уже его помыл. D'accord, je les ai lavés. On va donc enlever les pépins de dedans parce qu'on То есть мы должны убрать зернышки, семечки оттуда, очистить его. J'aime pas le garder, donc ça c'est normal. Потому что мы уже, да, мы и бланкет, телятину в сливочном соусе готовили, и говядину по-бургундски мы готовили. Да, на ютубе она точно есть. И, по-моему, даже есть у меня в блоге в IGTV, я ее сохраняла тоже. On enlève tous les pépins, hein, d'accord, c'est important parce que les pépins, c'est pas agréable du tout à manger, d'accord. Voilà, parfait. Voilà, on va procéder comme ça. Et après, on va les couper en lamelles, d'accord? Voilà. Можно сделать кокован, это петух в вине, это любимое блюдо Наполеона было первого. Alors, tu rappelles, en fait, on prépare le poulet basquez parce que ce soir, on a des invités. Oui, qu'est-ce que j'ai dit déjà? Oui, on a des invités ce soir. Hein. Non, mais c'est une surprise, hein. Ils savent pas, ils pensent qu'on va faire barbecue, en fait. У нас наши приглашенные думают, что мы их пригласили сегодня на барбекю, а у нас будет вот как раз курица по-басски. Улитки, ну, вы знаете, улитки, я думаю, что не у всех в России будут улитки, чтобы приготовить их. Это немножко специфичное блюдо, и многие не любят улиток. Жульен – это не французское блюдо. Французы, если вы им скажете жульен, они на вас будут смотреть очень косо и спрашивать, что это такое. Я готовила жульен дома мужу, и он даже очень удивился, что это такое, когда я ему сказала, что это жульен. Он говорит, да, говорит, я не в курсе, откуда произошло это блюдо. Можно сделать десерт, можно сделать просто какие-то закуски, да, то есть там тартар или там крем с тунцом, чтобы, если у вас приглашенные гости там на аперитив, вы могли очень быстро сделать мини-закуски, которые не требуют огромных усилий, но это очень вкусно и очень эстетично выглядит. J'enlève tous les pépins parce que je veux pas que les pépins. Ouais. Voilà. Он убрал все зернышки для того, чтобы они не были у нас в блюде. On va les couper en lamelles en fait. То есть мы теперь полосками режем наш перец. Ouais, comme ça. Ouais, 5 mm, c'est bon. Pas peine de faire, faut pas faire trop épais. 5 миллиметров делайте полоски, не очень крупные и не очень узкие. Ouais, comme ça. Ça rappelle la Provence, hein, c'est quand même incroyable, le sud de la France, les saveurs et tout. Когда он режет перец, ему больше напоминает это Прованс. Vous entendez pas les cigales? Да, цикады, да. Вы не слышите? Цикады у нас, цикады на заднем плане. Название с юго-запада Франции, это как раз регион басков. Баски это очень такой серьезный народ, скажем так, со своей культурой, со своим, да, то есть языком. Это даже c'est plus espagnol. Bah oui, bien sûr, c'est plus le sud-ouest. C'est la pelote basque. Ils connaissent la pelote basque ou pas? Est-ce que vous connaissez la pelote basque? Вы вообще знаете, да, то есть, может быть, ну, наверное, возможно, слышали, да, то есть баск. C'est un mélange de tennis, tu sais, on joue avec un grand manche comme ça et on envoie la balle comme есть ça. Даже такая игра, да, то есть, которая тоже от басков произошла, то есть там теннис с мячиком, да, то есть, ну, мячик только немножко другой используется. C'est très belle région. Очень красивый регион, очень вкусная, разнообразная кухня и страна басков, да. Зачем приготовленные супы французы гуманизируют, переводят в пюре? Французы вообще любят крем-супы, да, они называют это велюте.
Ну, это как бы это их традиция, да, то есть у них нет такого, как у нас, щи, борщ. Хотя у меня муж очень любит русскую кухню и с удовольствием ест и борщ, и щи, и солянку, и там я делаю и свекольник холодный на лето. И мы даже купили недавно в русском магазине квас. Я собираюсь его побаловать нашим русским блюдом, окрошкой. Y a-t-il quelqu'un qui est en train de préparer en même temps que nous? Кто-нибудь готовит уже вместе с нами? Или вы просто смотрите и потом будете готовить? Доминика интересуется. У нас постоянно какие-то винные дегустации дома образовываются. Отлично. Да-да-да, баски на границе с Францией. Гордый народ, как корсиканец. Однозначно. Очень гордые, очень гордятся своей культурой, своими традициями, своими блюдами. И, как я сказала, пимон эспалет – это их местный перчик, который, ну, не каждый перец назовется эспалетом. Я немножко напишу сегодня, когда буду выкладывать IGTV здесь в клубе гидов, я немножко напишу вам, во-первых, ну, как бы будет ингредиенты опять там же у нас, и плюс немножко про перец эспалет напишу. Non, il a regardé et il va préparer après. D'accord, c'est parfait. Déjà, le poulet est décongelé. Donc, nous mettrons prêt en photo parce que là, on va mettre à cuire. Ça va se faire en 2 étapes. Là. La première, c'est que je vais mettre déjà, mettre les oignons, l'ail et puis, qu'on appelle ça, les poivrons dans la petite cocotte là, d'accord? То есть он сейчас лук и перец уже поставит в небольшой сотейник, готовится. Voilà. C'est bientôt terminé, d'accord? Voilà. Donc on prend son temps, hein, d'accord? Tu vois bien qu'on n'est pas pressé, hein, d'accord? D'abord, nous sommes dimanche déjà. D'accord? Говорит, мы же никуда не торопимся, у нас сегодня воскресенье. Voilà, bon. Nous avons donc terminé d'émincer Мы закончили с вами приготовление нашего перца и лука. Alors maintenant on va mettre ça donc à chauffer, d'accord? Теперь мы начинаем разогревать наш сотейник. Ok, voilà. C'est parti. On va donc mettre 4 cuillères à soupe d'huile. 4 столовых ложки супа. Ну, он на глазок, как всегда, привык. Ça fait à peu près ça, hein, voilà, voilà. C'est la Provence, c'est sud de la France plutôt, on va dire. D'accord, voilà. Donc là, je vais attendre que ça chauffe un peu. On va mettre un petit peu de lumière. Он ждет, когда немножко это разогреется. On met à chauffer. On va mettre ensuite nos oignons et puis notre ail dedans. On va y rajouter nos poivrons. То есть мы сначала добавим лук и чеснок, и потом уже добавим перец. Je vais faire un petit peu de ménage pendant que ça chauffe un peu. Parce que là, c'est un petit peu... Voilà. Juste nettoyer un petit peu ça. На Корсике вообще вы захотите, да, то есть вы знаете, что во Франции, ну, если вы зайдете просто в ресторан для туалета, вам могут отказать, либо с вас могут взять там небольшую денежку, там в 1 евро, да. А если на Корсике вы спросите в ресторане, сколько я вам должна за туалет, они скажут: мадам, мы же не во Франции, с вами на Корсике. Je vais chercher une recette d'un plat corse peut-être. On va essayer de faire ça. Les plats corses, on a déjà fait les vœux aux оливes. Мы делали телятину в оливках. Кстати, это тоже было очень-очень вкусно. У меня сохранился тоже рецепт на страничке на ютубе. Попробуйте, это как раз корсиканское блюдо.
Alors comme c'est chaud, традиционное. on va mettre dedans. Voilà, ça fait beaucoup, mais vous allez voir que ça va réduire. Hein. Вы видите, достаточно много у нас лука, но все равно он, скажем так, его, он немножко будет исчезать у нас потом. Et on va y rajouter nos poivrons. Voilà, И voilà. тут же мы выкладываем с вами наш перец. Смотрите, какая уже яркая картинка. Voilà. Attendre un petit peu. Voilà. Ça va fondre un tout petit peu. Là, on va attendre 5 minutes à peu près. Мы ждем где-то минут 5. Voilà. Et on va en profiter, d'accord. On va donc couper nos tomates. И пока это готовится, мы начинаем с вами подготовку наших томатов. Voilà, on va donc y couper nos tomates. Donc je les ai lavées hein, préalablement. То есть он уже их тоже помыл. Il faut toujours les laver, hein, c'est important. Voilà. Comme ça. Voilà. J'ai épluché comme ça. Parfait. Alors ensuite, bah, vous les coupez. Il faut les couper. Vous les coupez comme ça en fait. C'est pas la peine de les couper en trop petits morceaux. Да, то есть не обязательно, peut-être d'autre côté, не обязательно их очень, скажем так, резать мелко. Можно просто на 4 части. On peut enlever ça si c'est un peu fort, un peu gros quand même. Voilà. Ça c'est bien, voilà. Arrivé. Ouais, parce qu'il faut quand même, faut pas que ça fasse ensuite de la purée, d'accord? Да, французы не очень любят, когда овощи превращаются в пюре. Овощи должны все-таки быть некое такое аль денте, да, то есть действительно должны понимать, что перец у нас это перец, а помидоры это помидоры. Voilà. А мы больше с мужем все-таки классику французскую предпочитаем. У нас очень жарко, и на следующей неделе вообще до 29 градусов тепла. Я надеюсь, к вам тоже жара пришла. Или еще нет? Проверяем, как у нас тут перец. Какой аромат. Видите, уже, в принципе, лук с чесноком немножко уменьшились в размерах. Après, je vais y plonger mes tomates dedans, d'accord? И после этого он добавит туда томаты. On continue. Voilà. On va finir avec les tomates. Donc, on a dit 1 kg de tomates, hein, d'accord? 36 градусов, ничего себе. Это где 36 градусов сейчас? В Москве дожди. А в Москве плюс. À Moscou, il pleut? Ouais. On a de la chance, hein, pour l'instant, nous en France, on a quand même pas mal de chance. Hein. C'est vrai de ce côté-là. Hein. À Prague aussi, on peut pluie. Il faut un peu d'eau aussi hein, pour la végétation, il y a besoin. В принципе, немножко нужно дождика для того, чтобы все хорошо росло. Нас обещают только в следующую, по-моему, пятницу. Angleterre aussi, 20-25 degrés. Ну, у нас тоже, для Франции 28 градусов это очень жарко, особенно для Парижа. Я имею в виду парижский регион, Île-de-France. Но в Казахстан c'était 36 degrés. Ah oui? Ouais. Très chaud. Да, очень жарко в Казахстане. Ну вот, мы почти порезали весь наш томат. Bon, mes tomates sont donc prêtes, d'accord? Alors, oh bien, encore une. Я что-то не увидела, что остался еще один. Ты voulais pas se faire cuire celle-là, tiens? Да, Корсика великолепно. Корсика, и я очень люблю это место, и учитывая, что оно связано с Наполеоном.
Но регион Басков тоже очень интересный. Есть что посмотреть, есть что, скажем так, попробовать там, поэтому имейте в виду. Alors, on va regarder ce qui se passe là-dedans. Hop. Voilà. Alors. Ça sent déjà bon, là, t'as vu un peu comment ça sent bon déjà? Regarde ça un peu. Voilà. Un petit peu. Après, je vais mettre mes tomates, d'accord? Еще ждем немного. C'est un peu vif, hein? Je suis un peu vif. То есть, в принципе, достаточно сильный огонь у него. C'est un peu vif, hein, d'accord? Voilà. Bon, alors, à cette étape de la, je dirais, de la préparation, je vais y mettre donc mes tomates. После этого он сейчас положит помидоры. Je vais saler, poivrer. Он посолит, поперчит. Et je vais laisser après cuire comme ça pendant environ 25 minutes. D'accord? И после этого мы оставим готовиться это на 20-25 минут. D'accord, voilà, tout simplement. Pendant ce temps-là, je vais donc faire. Пока это будет готовиться, он будет немножечко готовить нашу курицу. Donc là, je vais y rajouter mes tomates. Мы добавляем. Donc prenez quand même une marmite assez grande, hein, parce que vous voyez. То есть нужно достаточно большой, да, то есть сотейник брать. Смотрите, то есть. Voilà, je vais saler poivrer. Saint-Sébastien, да, Saint-Sébastien. Saint-Sébastien, qu'est-ce que c'est joli Saint-Sébastien. C'est joli. Ah oui, c'est très joli Saint-Sébastien. Очень красивое место. C'est très joli Saint-Sébastien, c'est très joli. D'accord. Donc là, je vais saler, d'accord. Voilà, on va saler, on n'hésite pas, on sale bien, ok. Мы солим. Ah, t'as vu, c'est le sel quand même qui vient de Camargue. Hein. Ah, ok. Sel de Camargue. Fleur de sel, это цветки соли, это действительно соль очень сильно йодированная. T'as expliqué un petit peu la fleur de sel, ce que c'était? D'accord. Это старинные традиции собирать соль по людье, собирать первый слой. Il faut quand même pas oublier que c'est le sud, donc ça doit être épicé quand même, d'accord? То есть, в принципе, так как это юг, юго-запад, то, в принципе, здесь достаточно любят специи. Voilà. Bon, je mets pas trop les tomates dans le fond parce que c'est un peu plus fragile que les poivrons et ça met quand même moins de temps à cuire que les poivrons. Ok, voilà. Donc là, on va mettre notre, on va regarder notre montre. Il est donc 11h31, d'accord. Ouais. Donc allez, vers midi moins 10, moins 5, ça devrait être prêt. D'accord. Okay. Pendant ce temps-là, je vais где-то без 10-12, ну, по-нашему, да, должно быть уже готово. Именно наши томаты с перцем и с луком, с чесноком. Attends, je vais mettre à chauffer. Теперь мы разогреваем нашу вот такую вот. Je vais remettre encore de l'huile. Добавляем опять оливковое масло. D'accord? Jusque-là, c'est bien? Все сейчас понятно, как бы на вот данный момент. C'est très, très joli ton chemise. Ma chemise? Merci. Спасибо большое. Спасибо за рубашку. Да, Вероник, это как раз мой ник. Я специально обозначила. Заходите ко мне в блог. Вчера как раз был рецепт фар-бретон тоже. Вот. Пока мы не занимаемся основной нашей деятельностью, экскурсиями и турами по Франции, мы готовим вместе с вами. Le bouquet garni, je le mettrai à la fin. Je le mettrai à la fin. Букет гарни, то есть это тимьян и лаврушка, мы положим чуть позже. Donc là, je vais faire mettre à dorer mon poulet. А сейчас он будет до золотистого цвета поджаривать нашу курицу. D'accord. Une fois que mon poulet il est bien doré. Et que ma préparation est prête, je vais tout verser dedans. После того, как курица будет золотистого цвета и у нас перец, томаты, лук, чеснок приготовятся в нашем отдельном сотейнике, он все это заложит на курицу. Voilà, je vais tout verser dedans. Je vais rajouter ensuite mon bouquet garni, mes 20 centilitres de vin blanc. И после этого он добавит уже туда вино и добавит туда букет гарни.
D'accord, voilà. Огонь, c'est le feu dans les légumes, тоже достаточно большой. Огонь, видите? C'est en train de, regardez, vous voyez comment c'est en train de chauffer là? Voilà. Да, и здесь тоже достаточно большой огонь. Tu vois déjà, regarde. Да, tu vois, смотрите. Voilà. Ах, какая вкуснота. Ah, n'est-ce pas? Ça sent bon. Là, on remue de temps en temps, d'accord? Ah oui. Ça, c'est important. Comme le poulet d'ailleurs, on remue de temps en temps. Так же, как и курицу, мы, конечно же, не забываем Alors, перемешивать. avec délicatesse, s'il vous plaît, parce que les tomates, c'est quand même fragile, d'accord? Voilà. Faut pas que ça fasse de la purée, hein, d'accord? Cette plat, on peut rappeler, il y a le plat tradition aussi, c'est chahorbili. C'est... Voilà. Bon. Notre poulet. У меня мама готовила чахобили, но, если честно, я не знала, как оно готовится. Но, по-моему, там перца нету. Но, во всяком случае, она делала без перца. Voilà, ouais. Comme ça, on va le mettre à dorer encore un petit peu. Voilà. Et là, c'est pas mal, hein. Qu'est-ce que vous en pensez? On va peut-être refaire le tour des ingrédients. Qu'est-ce que tu en penses? Oui. Hein? D'accord. Мы повторим, какие ингредиенты нам нужны были. Alors, pour faire donc un poulet basquet, il nous faut forcément du Для курицы по-баски нам нужна обязательно курица, как вы понимаете. 1,5 kg à peu près de poulet, 1 kg. То есть, либо вы берете целую курицу, да, 300-1,5 килограмма, вот, и режете ее. C'est pour 6 personnes. То есть мы на 6 человек рассчитывали это блюдо, то есть то есть у нас 6 кусочков, но мы взяли уже готовую, у нас там бедро с ножкой. 1 kg de tomates. Килограмм помидоров, томат. 700 g de poivrons. 700 граммов перца. Alors, si on veut rester dans la болгарского. il faut du vert, il nous faut du rouge, d'accord. Вообще, конечно, нужно зеленый и красный, но вы можете взять и оранжевый, и желтый, и красный. D'accord. Ensuite, il va nous falloir... Ça saute un peu, hein. On ne laisse pas brûler, hein, forcément. Je laisse То есть, vraiment, да, мы, конечно же, чтобы у нас не подгорело, следите. D'accord. Просто должно быть золотистого цвета. Voilà. Il nous faut donc 3 oignons, 3 луковицы, 3 gousses d'ail, 3 дольки чеснока, 20 centilitres de vin blanc, 200 миллилитров белого вина, un bouquet garni, 1 букет гарни, это тимьян и лаврушка, l'huile d'olive, оливковое масло, sel et poivre, соль, перец. et une pointe de piment d'Espelette. И чуть-чуть можно добавить как раз перца эспалет, если он у вас, конечно, есть. En septembre, il y aura 26 ans que je suis engagée dans la reconstruction de la Grande Armée. Aujourd'hui, le garde chirurgien. Félicitations. Félicitations. Voilà. C'est bien. Alors on va continuer, c'est bientôt prêt tout ça. Да, конечно, я сохраню эфир, если, конечно, Инстаграм не будет чудить, потому что последнее время даже не знаешь, что от него ждать. Ну, конечно же, я сохраню эфир. Сейчас все эфиры сохраняются в IGTV, имейте в виду. Voilà. Накрываем опять крышкой. Donc, il va nous rester le sel, le poivre, c'est tout ce qu'il nous reste encore à voir. Le sel, le poivre. Il va nous rester donc la pointe de piment et aussi le vin blanc. D'accord. Voilà. Et puis le bouquet garni.
Он сейчас отложил в сторону все, что у нас осталось добавить в наше блюдо. Это белое вино, немножко перца из палетта, это букет гарни, соль и перец еще. Alors, vous pouvez l'accompagner pour préparer l'accompagnement. Vous pouvez faire avec du riz. Avec du riz, c'est très bien. С рисом очень хорошо сочетается это блюдо, то есть можно с рисом подать. Oui, toujours, hein, je suis toujours près du four, toujours des fourneaux comme ça. Он постоянно следит для того, чтобы ничего не подгорало, и перемешивает. Voilà. Вот какая красота. Voilà. И опять закрываем. Если есть какие-то вопросы, пишите. Пока мы с вами готовим, мы ответим обязательно. Может быть, есть вопрос к Доминику или есть вопрос ко мне. Bon, ben là, je pense que ça va être bon parce que après il va se défaire le poulet, donc voilà. Donc là, je vais le couper déjà. Да, он выключает огонь у курицы, потому что она достаточно уже такого подзолотистого цвета у нас стала. Voilà. Vous voyez là, bon là il est un peu doré, c'est bien, comme ça, c'est pas la peine de faire plus. La peau s'en va. Вино, да, вино белое сухое. Ok, voilà. Bon. Ароматы, да, я вам не могу передать. Le vin, tu peux montrer s'il te plaît le bouteille vin qui On a pris du muscadet, en fait, du muscadet sur lit. Мы долина Луары приняли мускаде, c'est vraiment sur lit, на осадке. Оно действительно очень приятное по ароматам. Вот такая вот у нас бутылочка была. Вот видите, как раз вот здесь вот надпись sur lit, на осадке. И действительно здесь может быть иногда осадок, это ничего страшного. Это действительно с долины Луары, вот надпись Валь де Луар. И они даже завоевали в 2019 году серебряную медаль. Voilà, donc on a laissé mijoter, on va boire un petit verre, d'accord, si tu veux bien. Ah oui, он говорит, как же мы бокал вина-то не взяли. Encore 5 minutes là, d'accord, et on va pouvoir ensuite le mettre dedans, d'accord. Еще несколько минут, и мы добавим уже наш перец, томаты, лук, чеснок, которые уже у нас готовились отдельно, курица. Comme d'habitude, hein, on va fêter ça parce que c'est important, d'accord, avec nos abonnés, voilà, voilà. Вероника, вы очень красиво говорите про merci beaucoup, спасибо большое. В курицу специи, мы в курицу еще пока ничего не добавляли. Да, перец из палет, да, французская страна, да, басков, это действительно специалитет. И если он у вас есть, то, в принципе, в традиционное блюдо пуле баскес, курица по-баски, конечно же, нужно добавить будет немножко перца из палет. On va baisser un petit peu. Okay. Quel vin mieux pour cette plat? Pour ce plat, bon, on va prendre du vin blanc, comme on l'a dit. Белое вино, c'est Bourgogne, c'est Val de Loire. Du vin de Loire, ouais, des pays de Loire, c'est bien, c'est sympa. Белое вино и долина Луары хорошо подойдет, и бургундское. Ну, у Сюд-Уэста, да, юго-запад тоже есть, в принципе, свое вино. Ce que je propose, c'est qu'on fasse le chichine, regarde. On fait le chichine, d'accord. Hop. C'est bien. Santé. Allez. Santé. Santé. Allez. À boire avec modération, hein, nous sommes d'accord. Да, принимайте, скажем так, осторожно вино. D'accord, ouais. Bon, alors, ça fait combien de temps là déjà? Presque, c'est en 45 minutes. Bah oui, tu vois, donc c'est dans 3 minutes, en fait, on va pouvoir mettre dans le... Я живу 6 лет во Франции. Alors, on va pouvoir mettre dedans. Alors, on va y aller doucement parce qu'il y a de l'huile quand même dedans, d'accord? Да. Alors. Мы начинаем выкладывать наш перец и томаты в курицу. On va pas une plus grosse cuillère que ça. On va prendre ça. Peut-être une minute, ce serait pas mal. Voilà. Bon, ensuite. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Eh bien, on va tout simplement le mettre dans le poulet. Voilà, voilà. On va tout mettre dedans.
Он берет специально, да, то есть, видите. Allez, parti. Bon, tant pis, c'est pas grave. C'est défaut technique, hein. D'accord, c'est pas grave. Je n'aime pas trop celle-là. Ça, c'est ça, oui. Voilà. Другая есть. C'est réparé, il y en a une autre, d'accord, voilà. Специально выкладывает порционно, потому что достаточно много, и чтобы... Тут еще и масло у нас есть. Mélanger tout ça. И мы перемешиваем, видите? Все перемешивает. Maintenant, je vais pouvoir tout mettre dedans. Ok. И теперь он выложит уже все остальное. Ok. Et voilà. C'est très chaud. Attention de ne pas vous brûler, ok? Да, очень горячо, поэтому осторожней, не обожгитесь. Doucement, quand même, faut faire, voilà. Все перемешиваем достаточно деликатно. On va donc remettre à chauffer. Опять мы включаем огонь. C'est déjà comment le feu, c'est... Si on va laisser mijoter en fait. Hein. Voilà, comme ça, d'accord, voilà. Огонь, видите, небольшой. Maintenant, je vais y rajouter Мы добавляем белое вино, 200 мл. D'accord, voilà. Vous voyez quand même que le vin, ça suffit, 20 centilitres. Hein. Видите, 200 миллилитров вина достаточно. Видите, у нас курица вся покрытая, вся в соусе уже. Comment c'est bon? Как маринад, да. Чуть еще солим. Voilà. On va saler. Voilà. On va mettre du poivre. Чуть-чуть перчим. Chouchou, il faut mettre du poivre quand même, il faut quand même que ce soit un peu épicé quand même, hein. D'accord? Ça c'est important. Et la chose importante, nous allons mettre une petite pointe de piment dedans. И чуть-чуть как раз перца басков. On va l'ouvrir, parce que là faut l'ouvrir. Ой, вы не представляете, как у меня слюнки текут. Alors, quand je dis une pointe de piment c'est ça, hein? Да. D'accord? Ok. Pas, on n'est pas non plus. У нас гости, мы поэтому 6 взяли кусочков. У нас придут наши соседи сегодня, поэтому у нас 6 человек. Voilà. Et là, on va laisser. Le bouquet garni. On va mettre le bouquet garni, bien sûr, absolument. Enfin, je regarde si je sens pour voir si c'est bon ou pas. Voilà. И букет гарни мы заложили с вами. Et le bouquet garni, d'accord? Вот этот перец из палет, да, он острый, поэтому чуть-чуть мы его добавили, там, чуточку. Et maintenant, on va donc laisser environ 30 minutes. И теперь мы оставляем тушиться, его тушить на 30 минут. Маленький огонечек у нас, да, то есть действительно оно должно вот в этот момент все набирать ароматы, пропитываться ароматами. Курица должна пропитаться ароматами томата, перца и так далее. Если нету острого перца, можете не добавлять. Перец и соль обычный достаточно. Vérifier qu'on appelle ça, je dirais, s'il y a suffisamment de sel et de poivre. Вы, конечно же, проверяете, достаточно ли у вас перца, соли, попробуйте ваш соус. Если все нормально, естественно, оставляете так. Voilà. Très appétissant, elle a senti les arômes. Курица, comment tu servir? Tu mets le poulet avec le sauce? Oui, on met le poulet et on met les légumes sur le côté en fait. Hein. Вы сервируете, да, то есть, как он сказал, уже с рисом. Мы обязательно сделаем фотографию, разместим дальше в сторис. То есть вы сервируете курицу, да, то есть, в принципе, с рисом, если вы сервируете, и выкладываете еще рядом овощи. Voilà. Ça sent déjà très bon. Да, очень вкусно пахнет. Я констатирую. Alors, je vais changer de feu parce que là, je l'ai sur un feu quand même qui est relativement. Да, есть, конечно, более острые перцы. Donc, je vais mettre sur un feu plus petit. Hein, так, я вроде ответила на все вопросы. Bon appétit. Nous attendons les photos de votre table. C'est promis. Обязательно сделаем фотографию. Voilà. Он поставил на другую горелку, чтобы был поменьше совсем огонь. Voilà. И оставляем его готовиться. Обязательно сохраню сейчас эфир. Вот.
Je peux montrer dernière fois. Bien sûr. Okay? Oui. Посмотрите, какая у нас красота здесь. Аромат. D'accord. Ça sent bon. Hein? On a déjà envie de manger. Ага. Я думаю, что мы будем подавать рис, как сказал муж. Да. Voilà. Окей, я переключаю. Ok. Je vais simplement mettre quand même on dit 35 minutes. Hein, он поставил уже время, чтобы 30-35 минут считать как раз то время, когда у нас будет готовиться, ну, как бы закончится тушиться наша курица в этих овощах. Вот. Так что, да, я надеюсь, мы надеемся, что вам наш рецепт понравился. Это действительно, как вы видите, очень легко и просто делать. И я вам обещаю, что это будет очень вкусно. Вы действительно полюбите poulet basquez и будете потом готовить достаточно часто. Grand merci, bon appétit, merci beaucoup pour votre bonne humeur. C'est très dommage que tu peux pas sentir les arômes. Ah, ça viendra, je pense, oui, bien sûr, je pense que ça va venir. Hein. Déjà prête pour préparation, oui. Сейчас посмотрю еще. C'est très joli. C'est vrai? Bon, bah écoutez. У меня тоже. Elle est jalouse. C'est de la jalousie, je pense. Да, я ревную, когда делают комплименты только моему мужу, а не мне. Merci beaucoup pour toi, bon week-end, merci pour ton préparation. Oui, nous pouvons préparer ça. Bonne soirée, bonne journée, bon appétit. Я все перевожу. Tu sais, ce soir en plus, pour nos invités, on fait une quiche Lorraine. Мы, кстати, он будет делать на антре, на закуску к нашим гостям киш Лорен. Ну, у вас уже рецепт тоже есть, вы, в принципе, уже делали с нами киш Лорен, и он сохранен у меня в IGTV и на Ютубе тоже. Beaucoup compliments pour toi. Merci beaucoup. Да. Ton chemisier aujourd'hui, ton chemise топ. Да. Спасибо большое, что были с нами. Мы очень рады были вас видеть. Я сейчас выложу, сохраню этот эфир. Обязательно напишите как раз комментарии к этому эфиру. Мы будем очень рады. И понравилось ли вам с нами готовить, и, в принципе, что вы ждете от нас в следующий раз, какое блюдо или закуски вы хотите, чтобы мы приготовили. Merci beaucoup, vous êtes super couple, c'est excellent, etc. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Спасибо большое за ваши добрые слова. Кстати, я напоминаю, что в среду в 11 часов по Москве, здесь же, в клубе гидов, мы с вами будем гулять по Елисейским полям. Вы помните эту песню Джо Дассена «О, Champs-Élysées», «О, Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées». На Елисейских полях всегда хорошая погода и есть все, что душе угодно. Поэтому мы с вами пройдемся по Елисейским полям и посмотрим их моими глазами. Пари autrement, Пари по-другому. Всех жду. Спасибо большое, что вы были с нами. И до новых встреч. À bientôt. À bientôt. Au revoir. Merci. Merci, au revoir.